그동안에 마음 상한 사람도 있겠고, Ну, конечно же, за все это время есть и люди, которые очень изранены душой. 또는 물질적으로든지 뭐 여러 가지로 참 힘든 사람이 있을 것입니다. И среди нас есть и люди, которые испытывают огромные финансовые трудности или же вот трудности другого различного плана. 어떤 방법으로 이걸 극복할 수 있습니까? Скажите, каким методом мы можем победить все это? 여러분들 하나님 안에서 해결해야 돼요. Мы должны решить все эти трудности только в Боге. 그러므로 첫째는 힘들어하지 마세요. И поэтому, пожалуйста, я призываю вас к тому, пожалуйста, не испытывайте никаких трудностей. 힘들다고 힘들어하면 내 안에 계신 주님을 무시하는 것입니다. Если я действительно буду находиться под гнетом этих трудностей и буду постоянно думать об этом, то я буду игнорировать моего Господа Бога, который пребывает во мне. 이 문제를 극복해야 되는데 하나님께 의지해라 말이에요. Мы должны обязательно преодолеть, решить эту проблему, но мы должны всецело полностью при этом уповать на Бога. 왜냐하면 Потому что 하나님께서 주시는 문제는 하나님만이 해결하십니다. Почему? Потому что та проблема, которая пришла в нашу жизнь от Бога, эта проблема может быть решена только Богом нашим. 오늘 말씀을 통해서 하나님의 뜻을 알고 하나님께 더 가까이 나가게 돼요. Я прошу, чтобы вы сегодня, слушая это Слово Божие, непременно открыли для себя волю Божию и стали ближе к Богу. 그리고 위로받는 시간이 되길 바랍니다. И пусть это время даст огромное утешение для каждого из нас. 아멘. 아멘. 네, 하나님 말씀 보죠. Обратите к Слову Божьему. 베드로전서 2장 9절입니다. Это первая книга Петра, первое послание Петра, глава 2, стих 9. 네, 좋습니다. Я прочитаю вам. «Но вы род избранный, царственное священство, народ святой, люди, взятые в удел, дабы возвещать совершенство, призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет». Аминь. 아멘. 자, 여러분들, 우리 살아계신 하나님하고 하나님을 믿지 않는 사람들하고 간에 문제가 있다면 가장 심각한 문제가 뭘까? Дорогие мои, если в нашей жизни, в жизни верующего человека и неверующего человека, и в отношении с Господом Богом есть какие-то большие, если есть какие-то проблемы, то в чем заключается эта проблема? 안 믿는 것이 문제입니다. Проблема только в неверии в Него. 심각한 문제. Это очень серьезная проблема. 자, 여러분들은 하나님과의 사이에서 문제 없습니까? Но скажите, пожалуйста, вы не испытываете никаких проблем в отношении с Богом? 하나님의 약속의 말씀을 주셨는데 그러니까 삶 속에서 약속이 이루어지지 않는다면 Если, несмотря на то, что Господь Бог, Он дал нам обещание свое через Слово Божие, и если это обещание мы не можем видеть в своей жизни, то 그것도 믿지 않아서 그러는 거예요. исполнение этого обещания мы не видим, то значит это происходит из-за неверия. 안 믿으면 문제가 있어요. Если мы не будем верить в это, то обязательно возникнет проблема. 그 문제를 이길 수가 없습니다. И более того, мы сами, люди, не сможем решить эту проблему. 우리 히브리 4장 2절 보면 Если посмотрим послание к евреям, глава 4, стих 20, там написано: «Ибо нам оно возвещено, как и тем, но не принесло им пользы слово слышанное, не растворенное верою слышавших». Аминь. 아멘. 두세 사람이 내 이름으로 모인 곳에는 나도 함께 있느니라. Сказано: «Там, где двое-трое собраны во имя Мое, и Я посреди них». 그러므로 여러분들 지금 계신 그곳에 하나님도 함께 하십니다. И только по этой причине, там, где вы сейчас пребываете, там пребывает и Господь Бог с вами. 그러면 하나님이 함께 하시면 하나님을 만나야지. Если это так, если Господь Бог, Он пребывает вместе с нами на этом месте, то мы должны обязательно пережить встречу с Ним. 어떻게 하면은 여러분들과 함께 하시는 하나님을 만날 수 Тогда 있습니까? скажите, что мы должны делать для того, чтобы обязательно встретиться с Богом, который пребывает вместе с нами? 지금 하나님은요, 여러분들에게 말씀으로 함께 하시는 거예요. Наш Господь Бог, Он сейчас пребывает с нами посредством Слова Своего. 그래서 여러분들이 말씀을 믿음으로 받으면은 여러분들이 하나님을 만나는 И 것입니다. поэтому, если я обязательно с верой буду принимать каждое слово услышанное, то обязательно встречу с Богом. 요한복음 4장 23, 24절 보면은 Если мы обратимся к Евангелию от Иоанна, глава 4, стих 23-24, то там сказано: «Но настанет время, и настало уже, когда истинные поклонники будут поклоняться Отцу в Духе и истине, ибо таких поклонников Отец ищет себе. Бог есть Дух, и поклоняющиеся Ему должны поклоняться в Духе и истине». Аминь. 하나님은 영이시니 너희가 신령과 진정으로 예배를 드려야 된다. Сказано: «Бог есть Дух, и поклоняющиеся Ему должны поклоняться в Духе и истине». 하나님은 그러한 사람을 찾으신다 그러죠. И сказано, что Господь Бог, Он для себя ищет именно таких людей. 하나님이 찾으시면 놓치지 않습니다. 만나는 거예요. Если Господь Бог, Он найдет
тебя, Он никогда не упустит, Он обязательно будет встречаться с тобой. 여러분들, 우리가요, 이렇게 하나님을 생각할 때마다 감사할 것밖에 없습니다. Дорогие мои, каждый раз, когда мы начинаем думать о нашем Господе Боге, мы можем только благодарить Его. 내가 어떤 안 되는 일이 있어서 서로 불평된 일이 있고 또 원하는 것이 있어서 하나님을 찾는다고 할지라도 우리가 하나님을 진정으로 찾게 되면은요, 그거보다도 먼저 감사함이 먼저 나와요. Ну, конечно, могут быть разные причины, которые дают нам устремляться к Господу Богу для встречи с Ним. Пусть это будут какие-то неудачи, пусть это будут какие-то трудности, но если при этом обязательно встреча с Господом Богом, то, конечно, прежде всего я буду благодарить только Его за все это. 우리 이미 죄사함을 받았잖아. Почему? Потому что мы уже получили прощение грехов. 영생 받았잖아. Мы имеем вечную жизнь. 하나님의 자녀가 Мы 됐잖아. стали чадами Божьими. 이 땅을 살아가면서 놀라운 권세를 받았잖아. И мы, живя в этом мире, получили удивительную власть Его. 지금 이렇게 사망의 음침한 골짜기 같은 이곳에도 지금 주님이 함께 동행하고. Ведь Господь Бог, Он пребывает вместе с нами и здесь, в долине смертной тени. 자, 이런 걸 생각할 때마다 감사밖에 없는 거예요. Вы знаете, каждый раз, когда начинаешь глубоко думать об этом, ты только можешь благодарить Господа Бога всем сердцем. 그런데 거기에 더해서 하나가 있습니다. Но в придачу к этому еще есть одно. 하나님께서 우리에게 직분을 주신 거예요. И посмотрите, ведь Господь Бог, Он избрал нас, Он дал нам служение. 왕 같은 제사장이라고 하는 Он назвал нас царственным священством. Он сделал нас священниками. 여러분들, 우리 하나님께서 주신 다른 것들은 우리가 받아서 누리는 것밖에는 할 수가 없어요. Дорогие мои, все, что Господь Бог, Он дает нам, мы можем только пользоваться им. 감사밖에 할 것이 없습니다. Мы должны только благодарить Господа Бога за это. 근데 왕 같은 제사장이라고 하는 이 직분은 뭐냐면요, Ну а что собой представляет вот это звание, которое мы с вами имеем, царственное священство? 나를 위해서 사랑을 주시고 생명을 주신 그 하나님 앞에 내가 보답할 수 있는 그런 직분인 거예요. Ну посмотрите, вот по этому званию я действительно могу делать все то, что Господь Бог, Он дал мне. Я могу ответить за это звание. 나도 사랑하는 주님을 위해서 무엇인가 할 수 있다는 거죠. Это указывает на то, что я тоже могу что-то сделать со своей стороны ради любимого Бога. 그런 걸 우리한테 주셨고, И Он дал нам вот такую обязанность. 그리고 나를 믿으신다는 큰 믿음을 증거하는 거예요. И более того, это есть свидетельство тому, что Он настолько сильно доверяет мне. 이 왕각 이런 직분은 아무한테나 줄 수 없잖아요. Но ведь Господь Бог не всякому может дать такое звание. 아무나 맡을 수 있는 게 아닙니다. И не каждый может нести это звание. 그런데 하나님께서는 우리에게 무슨 믿을 만한 것이 있길래 Ну тогда скажите, пожалуйста, что мы собой представляем, что Господь Бог настолько сильно доверяет нам? 더군다나 우리한테 한 번 주시면 그건 취소하지 않습니다. И более того, наш Господь Бог, Он такой, если Он один раз наделил нас этим званием, то Он никогда не отнимет больше. 내가 부족한데, 연약한데, Несмотря на то, что я настолько несовершенен, настолько я действительно слаб, немощен. 앞으로도 많은 부족함으로 살아갈 텐데 И впредь, пока я буду жить на этой земле, я действительно буду жить, испытывая нужду. 내일 일을 알지 못하는 나도 그걸 내가 안단 말이에요. И более того, я человек, который, живя в этом мире, не знаю, что будет со мной завтра, но прекрасно осознаю это. 근데 하나님 그걸 잘 아시면서 우리한테 주셨어요. Но посмотрите, ведь Господь Бог, прекрасно зная о том, какие мы, Он дал нам это звание. 도대체 무슨 믿을 만한 것이 있길래 주셨냐? Тогда скажите, пожалуйста, что же в нас есть такое, что Он может доверять нам? 여러분들, 우리 하나님께서 우리에게 이 귀한 직분을 주신 것은 우리한테 믿을 만한 것이 있어서 주신 게 아닙니다. Дорогие, мы должны понять, что Господь Бог, Он дал нам это звание не из-за того, что у нас есть что-то такое, к чему Он может действительно доверить. 사랑하시기 때문에 주시는 거예요. Только из-за того, что Он любит нас, поэтому Он дал нам это звание. 아니, 믿어주시기 때문인 건데, Да, действительно, Он доверяет нам, поэтому Он дает нам это звание. 믿어주시는 이유는 우리를 사랑하기 때문에. Но почему? По какой причине Он доверяет нам? Потому что Он любит нас. 여러분들, 우리가 누군가를 사랑하면요, 그 사람을 믿어줍니다. Дорогие мои, если мы, даже в миру, любим кого-то, мы просто доверяем этому человеку. 실수했어도, 잘못했어도 믿어준다고. Даже если он совершил какую-то ошибку, какую-то неправду, я все равно доверяю этому человеку. 이유가 있었겠지. Я просто вхожу в положение этого человека и думаю, наверное, на то была какая-то причина. 다음엔 잘하겠지.
В следующий раз, наверное, он не будет вести себя так, он будет поступать лучше. 속으면서도 계속 믿어주니. Несмотря на то, что, может быть, этот человек постоянно будет обманывать тебя, но ты все равно будешь доверять ему. 사랑하기 때문에 그렇게. Потому что ты любишь этого человека. 자, 오늘 주님께서 말씀하셨죠. И сегодня наш Господь Бог говорит нам, 너희는 택한 족속 왕 같은 제사장이라. Он говорит, вы род избранный, царственное священство. 택하시되 그냥 택한 게 아니에요. 왕 같은 제사장으로 택해 주셨습니다. Смотрите, Он говорит, что я вас избрал. Не просто Он избрал нас, но Он сделал нас царственным священством. 너희가 나를 택한 것이 아니고 내가 너희를 택하였노니 너는 나의 것이라. Посмотрите, ведь Господь Бог, Он говорит, не вы избрали меня, я избрал вас, и потому ты мой. 여기서 너희는 한 사람도 예외 없이 믿는 사람이에요. И поэтому здесь вот по словам «ты» или «вы» это без исключения все верующие в Бога люди. 그러니까 이 세상에 어떤 사람도 먼저 하나님을 택하는 법이 없어요. И поэтому в этом мире нет такого закона, чтобы человек сам первым избрал Бога. 하나님이 먼저 택하십니다. Бог первый избирает этого человека для 이거 себя. 뭐죠? По какой причине? 뭐냐면은 우리는 하나님을 잘 알 수가 없어요. Почему? Потому что мы сами, как люди, не можем познать Бога. 또 안다고 해도 충분하지 И 않습니다. даже если, может быть, мы знаем что-то о Боге, вот эти познания, они не настолько достаточны. 그렇기 때문에 하나님께서 일방적으로 택하실 수밖에 없는 И 거죠. только по этой причине Господь Бог, Он вынужден односторонне сам избрать нас. 뿐만 아니고 Не только это. 하나님께서 나를 택해서 내가 하나님의 것임을 나는 물론이고 다른 사람에게도 알려주길 И 원하십니다. более того, когда Господь Бог, Он избирает меня, конечно же, в первую очередь, Он дает мне знать о том, что я избран им, но и в то же самое время, наряду с этим, Он дает другим людям видеть то, что я избран Богом. 너는 내 거야. Почему? Потому что Господь, указывая на меня, говорит, ты мой. 그걸 알려주십니다. И Господь Бог, Он это открывает другим. 그리고 다른 사람에게도 И мне открывает. 얘는 내 거야. И другому человеку, свидетельствуя мне, он говорит о том, что он принадлежит мне, он мой. 그거를 알려주기를 원해요. И Господь Бог очень желает открыть это все другим людям. Каким образом? 삶 속에서 하나님이 나타내신다. Господь Бог, Он пребывает в моей жизни, пребывая вместе со мной, Он являет себя в моей жизни. 구체적으로 어떤 방법으로 Каким образом конкретно? 하나님이 삶 속에서 나타나실까? Бог, Он являет себя. 우리 옛날에 구약시대 때 이 이스라엘 백성들이 가나안에 들어갔습니다. Мы знаем, что во времена Ветхого Завета Господь Бог, Он вывел Израиль из Египта, и они вошли в ханаанскую землю. 들어가시고 나서 들어간 다음에는 이스라엘 12지파에게 땅을 나눠줍니다. И после того, когда они вошли в ханаанскую землю, то Господь Небесный Отец, Он 12 коленам Израиля, Он раздает в удел землю. 그리고 그 나눠준 땅을 통해서 너희가 수고하고 애를 써서 거기서 나오는 것들을 먹고 살아라 이 И 말이에요. Господь Бог, Он, наделив каждое колено уделом, Он говорит о том, что теперь вот владейте вот этой землей, вы возделываете и питайтесь тем, что дает вам эта земля. 그거를 분배할 적에 다른 지파에게는 그 땅을 주시면서 그걸 가지고 너희가 먹고 살아라는 И 거죠. посмотрите, когда Господь Бог, Он делил вот эти земли по колену, Он говорит о том, что вы должны сами завладеть этой землей, вы должны возделывать, и вы должны питаться вот плодами этой земли. 그런데 한 지파, Но 제사장 지파인 레위 지파는 땅을 주지 Но 않습니다. посмотрите, одному колену из 12 Господь Бог, Он не дает в удел эту землю. Это левитам. 땅이 너희의 기업이 아니고 내가 너의 기업이야. Почему при этом Господь Бог, Он говорит о том, что не земля твой удел, я твой удел. 내가 너를 책임지고 내가 너를 먹고 살게 Это 하겠다. говорит о том, что я буду всецело полностью отвечать за тебя, и я буду кормить тебя, я буду отвечать за твою жизнь. 신약에서 우리가 지금 제사장이죠. Посмотрите, вот во времена вот этого Нового Завета, в благодатное время, мы с вами являемся священниками, царственным священством. 제사장된 우리에게 하나님께서 말씀을 주셨습니다. И сегодня Господь Бог, Он нам, царственному священству, дает Слово Свое. 구약시대 때 레위 지파에게 내가 너의 기업이다 하고 말씀하셨던 것처럼 Потом тому, как во времена Ветхого Завета, вот колену Левину Господь Бог обращает, говорит о том, что я твой удел, и сейчас 신약의 제사장인 우리한테 내가 너를 책임진다는 것입니다. Господь Бог вот это вот новозаветным священникам говорит о том, что я буду всецело полностью нести за тебя ответственность. 그래서
먼저 너희는 무엇을 먹을까 마실까 걱정하지 И 말라. только по этой причине Господь Бог через Слово Свое Божие обращаясь ко мне, говорит о том, что вы, живя в этом мире, не заботьтесь ни о чем, что вам пить, что есть, во что одеваться. 그건 내가 책임지겠다. Почему? Потому что за все это буду отвечать я. 너는 그의 나라와 의를 구하려는 것입니다. А ты же вместо этого, ты должен прежде всего искать Царство Божие и правды Ему. 다시 말해서 제사장의 직분이 있으니까 그 직분을 감당하려는 거예요. Другими словами, я наделил тебя званием, это царственным священством, и ты должен исполнять верно и преданно вот это вот священство. 여러분들 그런데 우리가 이 땅에 살면서 행하는 모든 일들은 알고 보면 다 먹고 살려고 하는 일이거든. Но посмотреть на самом-то деле, каким образом устроен этот мир, как вот устроен человек. Каждый человек, живущий в этом мире, он все делает только для того, чтобы есть, для того, чтобы выживать. 먹고 사는 게 가장 중요한 거예요. Почему? Потому что самое важное, наверное, для человека это есть и жить. 그런데 그 일을 걱정하지 말라고 하시는 이유는 무엇일까? Ну тогда какова причина? Почему Господь Бог, обращаясь к нам, говорит о том, что вы не заботьтесь об этом? Что вам нужно есть? 그 귀한 건데. Ведь это ценно для нас. 모든 삶의 시간과 정성을 다 투자해야 되는 것들인데 Ну почему? Потому что ради этого действительно мы тратим свое время, всю свою жизнь. 그걸 하지 말라는 이유는 По 뭐냐면요. какой причине Господь Бог, Он говорит, ты не делай это? 그거보다 더 귀한 일이 있다는 거예요. Почему? Потому что Господь Бог, Он говорит, для тебя есть более ценное дело, чем это. 그 일을 네가 해야 되기 때문에 먹고 마시는 건 내가 책임지다. Так как ты должен обязательно заниматься этим делом, и поэтому я буду отвечать за то, что тебе нужно есть, что тебе нужно пить. 아멘. 여러분들 이 말씀이 여러분들 깨달아진다면 Дорогие мои, если вы действительно осознаете это Слово Божье, 지금 이 시간은 굉장히 중요한 시간이에요. то вот это вот время для каждого из нас очень-очень ценное время. 이제부터 남아있는 내 인생의 시간을 И вот этот тот отрезок времени, который осталось мне жить на этой земле, 지금까지처럼 무엇을 먹을까, 무엇을 마실까, 근심 걱정하면서 모든 시간들을 투자하는 삶을 계속해서 살아갈 것이냐? неужели вы будете вот выбирать для себя вот именно такое решение, что до конца всей своей жизни я теперь буду жить как прежде, я буду постоянно заботиться об одежде, о питье, о еде, 하나님께서 나의 тратя свое 기업이시니까 драгоценное время, или же 하나님께서 나의 기업이시니까 그분으로부터 오는 생명과 복을 누리기 위해서 그분께서 역사하시는 삶을 살아갈 것이냐? Или же я буду жить именно вот такой жизнь, которую Господь Бог для меня определил, потому что для меня Бог — это мой удел, и поэтому Господь Бог, Он дает мне жизнь и благословение, и я буду принимать эту жизнь и благословение. 그것을 결단해야 되는 시간이다. И сегодня время, когда мы должны принять для себя это решение. 지금까지처럼 내 인생을 내가 책임질 Я 것이다. должен делать выбор. Вот я должен принять вот такое решение. С этой минуты дальше я буду отвечать сам за себя, за свою жизнь. 하나님께서 말씀하셨기 때문에 하나님께서 내 생활을 책임지는 삶을 살 것이냐? Или же, так как Господь Бог, Он есть мой Бог, Отец, и поэтому Он отвечает за меня, и буду я жить по тому, как Он говорит. 결단해야 돼. Мы должны принять решение. 지금 해. Мы должны сейчас принять это решение. 지금 하세요. Примите решение. 뭐 이렇게 생각 많이 할 거 없잖아. Наверное, не стоит много думать над этим. 전능하신 하나님이 Потому что... 삶을 책임지기 때문에. Почему? Потому что всемогущий Господь Бог, Он дает мне такое обещание. Я буду отвечать за твою жизнь сам. 자, 그러면은 이 제사장이 누구냐? Тогда что собой представляет это священник? 제사장의 일을 하라고 주님께서 말씀하시는 건 Ведь Господь Бог, Он назначает себя священником для того, чтобы Он нес это служение, эту обязанность. 이 제사장은요 언약궤를 매는 임무를 받은 사람이 제사장이야. Мы все прекрасно знаем о том, что во времена Ветхого Завета первосвященники несли на себе, на плечах ковчег Завета. 이 언약궤, 다른 말로 법궤라고도 하는데 Другими словами, мы называем ковчег Завета или ковчег Откровения. 하나님께서 임재하시는 곳이 언약궤입니다. Мы все знаем, что ковчег Завета или ковчег Откровения по-разному это место, где пребывает Господь Бог. 평소에는 성소가 있고 그 안에 지성소가 있는데 그 지성소 안에 법궤가 있습니다. Мы все прекрасно знаем о том, что в обычное время вот было святилище, и там было место определено для этого ковчега Завета, святое святых. 그러다가 이스라엘 백성들이 이동하게 되면은 제사장들이 그 법궤를 메고서
맨 앞에서 행진합니다. И когда наступает это время, когда Господь Небесный через Моисея давал повеление, чтобы они поднимались станом и двигались куда-то, направлялись куда-то, то вот эти вот первосвященники брали на плечи ковчег завета и двигались вместе. 왜 맨 앞에서 Впереди, 법궤가 всегда 가느냐? впереди всех. Почему вот этот ковчег завета шел впереди всех? 하나님께서 우리랑 지금 함께하고 계심을 눈으로 보면서 이제부터 우리에게 새로운 어떤 일들이 펼쳐질 텐데 하나님을 바라보면서 안심하는 것입니다. И более того, вот весь израильский народ, который шел за этим ковчегом завета, за этими священниками, он шел вдали, немножко вдали от них, только для того, чтобы они могли вот издали смотреть на этот ковчег, и для того, чтобы, чувствуя, осознавая о том, что Господь Бог при этом пребывает вместе с ними, они были в мире и в покое уверенности. 예고와 니시 주님께서 앞장서셨다. Это говорит о том, что Господь Иегова Нисси, это знамя наше, Он стоит перед нами. 두 번째는 가다가 기적이든지 또는 하나님의 도우심이 필요할 적에 그 법궤에서 능력이 나옵니다. И более того, на пути, на всем этом пути, если, допустим, нужны были им увидеть чудеса или какие-то знамения, то вот сила Божия исходила именно из этого ковчега завета, откровения. 예를 들면 요단강을 건너갈 적에 Ну, к примеру, допустим, когда им нужно было перейти через воды реки Иордан. 물이 흐릅니다. Смотрите, ведь вода наполняла эту реку. 제사장들이 법궤를 메고 물속으로 들어갔을 적에 물이 И 멈췄어요. только тогда, когда священники по повелению Господа Бога, взяв на плечи ковчег завета и вступили ногой в эти воды, то воды расступились. 여리고성을 무너뜨릴 적에도 И когда они разрушали стены крепости Иерихон, 하나님께서 싸우지 말라는 거예요. ведь Господь Бог, Он дал им повеление, вы не должны воевать с ними. 싸워봐야 집니다. Почему? Потому что если вы будете воевать, вы проиграете. 너네가 하려고 하면 지는 거야. Если вы захотите воевать сами своей силой, вы проиграете. 그래서 그렇게 하지 말고 법궤를 앞세우고 너네가 뒤를 따라서 성을 도르라는 И 거예요. Господь Бог, Он говорит, вместо того, чтобы воевать, вы станьте, вот, последуйте за этим ковчегом и обходите эту крепость, стены этой крепости Иерихон, 13 раз. 법궤를 보면서 안심했고 И вот этот весь израильский народ, который видел перед собой ковчег завета, они были спокойны. 필요할 때는 법궤에서 능력이 나왔어요. И когда нужно было, то сила Божия исходила из этого ковчега завета. 그 법궤가 지금 어디 있을까? Скажите, пожалуйста, где сейчас находится этот ковчег завета? 구약시대 때 쓰던 것들이 다 남아있는데 법궤가 없습니다. Но знаете, все то, что использовалось во времена Ветхого Завета, во время служения, все сохранилось, только исчез ковчег завета. 그래서 많은 사람들이 잃어버린 법궤를 찾아서 뭐 이러고 찾아다니는 И 사람들이 поэтому 많이 있어요. очень много людей, которые действительно ходят повсюду в поисках этого утерянного ковчега завета. 영화도 있죠. 인디애나 존스라고 하는 영화가 그런 영화. Но мы все прекрасно знаем фильм, да, вот этот Индиана Джонс. Он тоже действительно ищет вот этот вот ковчег завета. 능력의 법궤라는 거지. Почему? Потому что они говорят о том, что это ковчег завета, ковчег силы. 그걸 찾게 되는 거야. И эти люди, они хотят найти, во что бы то ни стало этот ковчег завета. 여러분들, 그 법궤가 지금 어디 있습니까? Дорогие мои, скажите, где пребывает этот ковчег завета сейчас? 고린도전서 3장 16절에 И давайте посмотрим первое послание Коринфянам, глава 3, стих 16, который говорит нам: «Разве не знаете, что вы храм Божий, и Дух Божий живет в вас?» Аминь. 아멘. 내 안에 계시네. Оказывается, Бог пребывает во мне, внутри меня. 그렇다면 나는 누구야? Тогда кто я? 걸어다니는 법궤야. Это получается в том, что я ходящий ковчег завета. 아멘. Аминь. 지금 법궤가 어디 갔냐가 아니야. 내 안에 Поэтому я не должен 내가 법궤, где-то 내가 법궤. где-то искать этот ковчег завета. Почему? Потому что внутри меня, это я несу этот ковчег завета. 그렇다면은 Если так, 법궤를 보면서 이스라엘 백성들이 안심했던 것처럼 и подобно тому, как израильский народ, который видел перед собой ковчег завета и всегда были спокойны, 당신에게서 하나님이 나타나심이 보여져야 됩니다. обязательно я в своей жизни должен показать Бога. 힘들고 어려운 일이 있을 적에는 사람들이 여러분을 먼저 봅니다. Ну, конечно же, когда нам трудно, да, когда мы испытываем какие-то вот такие вот проблемы, мы сразу начинаем оборачиваться вокруг себя. 왜? 하나님 믿는 사람이잖아. Ну вот, и прежде всего люди смотрят на тебя, они ищут человека, который верует в Бога. Почему? Ты верующий в Бога, 여러분들 человек. 보면서 힘들고 어려운 상황, 이런 형편, 이런 팬데믹 같은 이런 상황 속에서도
두려워하지 아니하고 담대하게 있는 믿음의 사람인 것이 보여져요. Почему? Потому что неверующие люди, как правило, в такие критические ситуации, они всегда оборачиваются на верующих людей. Почему? Потому что даже вот сейчас, вот такое неспокойное, тревожное время, когда вот эта пандемия, коронавирус, она накрыла весь этот мир, люди все обращаются сейчас на верующих людей. Почему? Потому что в своей жизни они могут увидеть Бога. 법궤를 보면서 안심했던 것처럼 Подобно тому, как израильский народ, глядя на ковчег завета, всегда были спокойны. 사람들이 다른 때는 안 봐. 그러나 문제가 생겼을 적에는 나를 봅니다. Знаете, вот такое обычное, в обычной ситуации люди, они никогда не смотрят на тебя, но когда наступает вот такой критический момент, они сразу начинают смотреть на тебя, устремлять свой взор. 하나님을 믿는다고 하는 저 사람은 지금 어떠한 마음의 상태로 있느냐 이 말이지. Почему? Потому что ему очень любопытно узнать, интересно, каково состояние души этого человека, который говорит мне, что я верую в Бога. 똑같은 환경이라고 할지라도 모세처럼 하나님이 하시는 일을 보라 이렇게 외치는 사람. Почему? Потому что мы действительно подобны Моисею, несмотря на то, что все оказались вот в подобных условиях, но мы можем, как он, воскликнуть, посмотри, что будет сейчас делать Господь Бог. 사도 바울처럼 안 죽어 내가 있으니까. И подобно апостолу Павлу, который сказал, нет, вы не умрете, потому что я среди вас. 내가 안 죽을 거니까 너희가 안 Почему? 죽어. Потому что я не умру, поэтому вы не умрете. 이런 모습이 보여져야 되지 않냐 이 말이죠. Ну, наверное, мы должны обязательно показать себя таким другим людям. 또 하나 법궤를 통해서 하나님의 능력이 나갔던 것처럼 И более того, подобно тому, как из ковчега завета исходила сила Божья, 이제는 나를 통해서 하나님의 역사가 나타나야 되는 것이죠. непременно через меня люди должны видеть действие Бога. 그런데 구약 시대 때는 하나님께서 하나님의 뜻을 따라서 일방적으로 하십니다. Но посмотрите, во времена Ветхого Завета сам Господь Бог, Он односторонне по своей воле проявлял свои действия, Он работал. 그러나 지금은 Ну а сейчас 우리의 의지를 따라서 하나님이 역사하세요. наш Господь Бог, Он действует только по воле моей. 그렇기 때문에 이렇게 말씀하십니다. И только по этой причине я должен включить свою волю человеческую, поэтому Господь Бог говорит мне. 먼저 그의 나라와 의를 구하라. 그리하면 И поэтому Господь Бог, Он говорит, прежде же ищи Царство Божие и правды Его, и тогда. 구하라 찾으라 두드리라. 그리하면 Господь Бог, Он говорит, ищи, проси, ищи и стучи, и тогда. 그러니까 하나님이 역사하게 하시려면 우리가 먼저 믿음의 행위를 해야 되는 것입니다. Поэтому, если я хочу, чтобы Господь Бог, Он действовал в моей жизни, прежде всего, я должен проявить действие веры. 믿음의 행위는 내 마음대로 하는 게 아니에요. И посмотрите, не по своей воле я должен это делать. 말씀을 주셨단 말이에요. Да почему? Я должен делать все по Слову Божьему. 먼저 그의 나라와 의를 구하라니까. Господь Бог, Он говорит, ты должен прежде искать Царство Божие и правду Его. 그럼 내가 한다니까. И тогда я буду действовать. 아멘. Аминь. 그 다음에 법궤 안에는 무엇이 있을까? Ну то скажите, что же находилось внутри этого ковчега завета? 세 가지가 들어있는데 Там были три вещи. 이것들은 하나님을 상징하는 것입니다. И вот эти три вещи, это символизирует Бога. 첫째로 돌판이 들어있습니다. Первое, это были каменные скрижали, на которых были записаны 10 заповедей. 이 돌판에는 하나님의 말씀이 새겨져 있습니다. Мы знаем, что вот на этих скрижалях каменных были записаны слова Божьи. 자, 이제는 법궤가 없으니까 돌판도 없어요. Но посмотрите, так как не могут найти ковчег завета и скрижалей, эти каменных не могут найти. 그럼 이 말씀이 어디 있을까? Тогда где пребывает это Слово Божье? 이제는 우리의 마음에 새겨져 있는 것입니다. Это значит о том, что эти слова Божьи, то есть эти заповеди, они записаны на скрижалях нашего сердца. 말씀이 있는 곳에 하나님이 계셨던 Почему? 것처럼 Подобно тому, как Господь Бог пребывал там, где пребывает Слово Божье. 지금도 말씀을 가진 내 안에 하나님이 계신 거예요. И сегодня Господь Бог, Он пребывает во мне, который имеет Слово Божье. 그 하나님이 나랑 함께 하시기 때문에 그래서 말하는 거야. 할 수 있거니 무슨 말이니? Так, 너한테 능치 못할 일 없어. Так как Господь Бог, Он пребывает со мной, и поэтому Он говорит мне, если сколько-нибудь можешь веровать, то все возможно верующим. 여러분에게 능치 못할 일 없습니다. И поэтому для вас ничего невозможного нет. 왜? 하나님이 함께 하시기 Почему? 때문에. Потому что с вами Бог. 그러므로 이제부터 세상을 살아가면서 참 나는 부족하고 연약하지만 그렇다고 할지라도 내가 못할 일은 없다. 이렇게 확실하게 그런 믿음을 가지세요. И только по этой причине я призываю вас, чтобы у вас была твердая вера. Пусть я слабый и немощен, да, я как человек слабый и немощен, но так как я имею Господа Бога, и поэтому я тверд уверен во всем. 나는 부족. Для меня ничего невозможного нет. Провозглашайте. 하나님은 Да, я слабый и немощен, 하나님이 강하신 것입니다. но Бог, который во мне, Он силен. 나는 다 할 수 있다. И я должен просто провозглашать, я все могу. 확신하세요. И вы будете
тверды и уверены в этом. 두 번째, Во-вторых, 아론의 지팡이가 들어있습니다. и во-вторых, вторая вещь, это жезл Аарона. 이 아론은 이스라엘의 12지파 중에서 세 번째 지파의 제사장 지파, 거기에 우두머리예요. Мы все прекрасно знаем о том, что Аарон это начальник. Начальник, да, это пресыщение третьего колена Леви. 그러니까 이제 12지파가 이렇게 쭉 같이 생활을 하는데, И вот эти вот 12 колен, вот, которые расположились там вокруг этой скинии, они все вели одинаково жизнь. 모세 그리고 아론이 함께 이스라엘 백성들을 광야에서 인도했습니다. Но мы все прекрасно знаем о том, что Господь Бог поставил Моисея и его брата Аарона, которые вели израильский народ, руководили. 그런데 다른 지파의 사람들이 볼 적에 모세는 워낙 하나님하고 직접 대면하고 말씀을 듣는 사람이라서 모세한테 뭐라고 할 수는 없어요. Но знаете, вот этот израильский народ, который всегда наблюдал за всем тем, что делал Моисей, затем делали Моисей и Аарон, они ничего не могли сказать против Моисея. Почему? Потому что они видели и признавали, что Господь Бог лично общается с Моисеем. 근데 아론 너는 뭐냐 이 말이야. Но они постоянно почему-то имели что-то против Аарона. Кто ты такой? 왜 네가 우리 위에 있냐. Ну почему? Почему ты всегда превалируешь перед нами? 그러면서 막 이렇게 시비를 И 걸었어요. таким образом они постоянно начинали придираться к нему. 그것을 주동했던 사람들이 있었는데 Мы знаем все о том, что это было колено Кореев, которые вот постоянно были против этого. 모세와 아론 앞에 와서 뭐냐 말이야 이렇게 했던 사람들이 Это 있는데 те, которые действительно восстали против этого, они стали роптать против Моисея и Аарона. 땅이 갈라지면서 그 속으로 다 Мы все 빠졌어요. прекрасно знаем о том, что Господь Бог наказал, разверзлась земля, и они все оказались под этой землей. 그런 다음에 하나님께서 모세한테 이렇게 말씀하십니다. И после этого Господь Бог, Он говорит Моисею, 12지파 족장들의 지팡이를 다 가지고 와라. Он говорит, прикажи, Господь, всем начальникам из каждого колена, чтобы они принесли жезл, то есть посох. 물론 거기에는 아론의 지팡이도 같이 Ну и, 있어요. конечно, среди этих 12 посохов жезлов был и Ааронов жезл. 그 지팡이들을 모아서 하나님의 법궤 옆에다 세워놨어요. И поэтому Господь, по повелению Господа Бога, Моисей собрал эти вот посохи жезла и поставил рядом с ковчегом завета. 다음날 가보니까 На следующий день, когда они пришли туда, 민수기 17장 8절입니다. и если мы посмотрим книга числа, глава 17, стих 8, там написано: «На другой день вошел Моисей в скинию откровения, и вот жезл Ааронов от дома Левина расцвел, опустил почки, дал свет и принес миндаль». Аминь. 지팡이에서 이런 일이 일어났어요. Ну посмотрите, вот этот сухой вроде бы жезл, то есть посох Ааронов, да, он расцвел. 이것은 뭐냐면요. Это значит, 아론의 권위를 하나님께서 친히 증명하신 거예요. это говорит о том, что сам Господь Бог лично признает власть Аарона над всеми. 내가 권위를 준 거야. Это и этим он засвидетельствовал, что я наделил его такой властью. 걔한테 시비를 걸지 말라 이 И это 말이죠. говорит о том, что больше никогда не придирайтесь к нему. 여러분들 우리에게도 하나님 권세를 주셨습니다. Дорогие мои, наш Господь Бог и нас наделил этой властью. 그리고 그 권세를 친히 하나님께 증명해 주십니다. И более того, Господь Бог, Он сам лично свидетельствует о той власти, которым наделил нас. 단 Только 내가 권위를 사용할 적에 тогда, когда я использую, применяю в своей жизни эту власть. 항상 내가 먼저 해야 돼요. Всегда прежде я должен что-то делать. 우리가 하나님께 받은 많은 것들 가운데에서 Среди множества того, что мы получили от Господа Бога, 한 가지 예수 그리스도 이름의 권세. ну посмотрите, мы имеем имя Господа Иисуса Христа, власть этого имени. 여러분 그거 하나만 가지고도 이 세상에서 우리를 당할 자가 없습니다. Дорогие мои, даже если бы я имел только одну эту власть имени Господа Иисуса Христа, я бы стал тем человеком, который бы не смог увидеть этот мир. 예수 이름의 권세 그거 하나만 가지고도 세상에서 우리에게 능치 못할 일이 И 없어요. поэтому, имея власть имени Господа Иисуса Христа, я действительно могу делать все абсолютно в этом мире. 그거 하나만 가지고도 우리 병에 낫습니다. Имея власть имени Господа Иисуса Христа, мы можем исцелиться от болезней. 그거 하나만 가지고도 문제를 해결할 수 있어요. Имя Господа Иисуса Христа, власть имени Господа Иисуса Христа решает наши проблемы. 그거 하나만 가지고도 우리 자녀들을 잘 키울 수 있어요. Власть имени Господа Иисуса Христа я могу достойно воспитать моих детей. 우리 가정을 행복하게 만들 수 Я могу 있고 сделать счастливой свою семью. 역경과 곤경을 뒤집을 수 있어요. Я действительно могу преодолеть все проблемы, все испытания. 그 이름 하나만 가지고도 우리는 다 할 수 있어요. Имея только власть имени Господа Иисуса Христа, я абсолютно все могу делать в этом мире. 그리고 그 이름 하나 가지고 있으면서 우리가 살아계신 하나님을 체험하고 만날 수 있습니다. И более того, имея власть имени Господа Иисуса Христа, я всегда могу переживать действия Господа Бога в своей жизни и встретиться с Ним. 권세야 권세. Почему? Потому что это власть. 그
그걸 우리한테 주시면서 너희도 내가 하던 일을 한다고 И 말씀하시는 Господь Бог, 거죠. наделив нас этой властью и силой, Он говорит о том, что ты будешь творить те же дела, которые я творю. 그러니까 사람에게든지 뭐 물질이든지 주님처럼 해라 말이야. И поэтому ты поступай, как Господь Бог, в отношении же финансов или в отношении людей. 왜냐하면 Потому что 내 이름은 하늘과 땅과 땅 아래 모든 권세가 내 이름 앞에 무릎을 꿇었기 때문에 내 이름으로 다 된다는 거지. Почему? Потому что Господь Бог, который дал нам это имя, Он говорит, там перед именем Иисуса преклонилось всякое колено небесных, земных и преисподних. Именем Господа Иисуса Христа ты можешь обрести абсолютно все. 아멘. 여러분들 믿는 사람이 어떤 사람이 믿는 사람이냐면 하나님의 말씀을 100% 믿는 사람이 믿는. Дорогие мои, кто может считать себя верующим человеком? Тот человек, который на все 100% верит Слову Божьему. 설마 그건 내 생각이잖아. Если начинает думать о том, что неужели, то значит это мои мысли человечества. 천지 만물을 말씀으로 만드시는 분이 이런 걸 못하겠어요. Но посмотрите, ведь Господь Бог, Творец неба и земли, который Словом сотворил всю эту вселенную, неужели Он не сможет такое сотворить? 그러므로 많이 사용할 때가 많지만 우선 문제가 있을 때 그 이름을 И 사용하는 поэтому, конечно же, мы можем всегда повсюду применять власть имени Господа Иисуса Христа, но прежде всего, когда возникают какие-то проблемы в нашей жизни, мы должны тут же применять эту власть имени Иисуса Христа. 얼마 전에 우리 교회 중에 그런 사람이 있습니다. Буквально недавно среди наших верующих были такие люди. Был такой человек. 회사로 출근하면서 귀중한 자료 오늘 쓸 건데 집에다 놓고 갔어요. Ну вот муж семейства, он, уходя на работу, он оставил дома очень важные документы, которые непременно нужны были в этот день. 오늘 높은 사람들 중요한 모임에서 발표를 해야 돼요. Почему? Потому что он должен был сделать рапорт на собрании перед людьми, которые собрались, перед важными людьми. 그래서 그 자료를 위해서 다 준비를 했단 말이에요. И он подготовил все эти важные документы 놓고 к этому собранию, но он забыл дома оставил. 그래서 집에 전화를 했습니다. И поэтому он звонит домой, 근데 부인이 전화를 안 받는 거예요. а жена не берет трубку. 시간은 돼서 그래서 이분이 어쩔 수 없어서 하긴 하는데 준비한 대로 못한 거죠. Ну, конечно же, вот он вынужден был выступить, но он выступил не так, как нужно было выступать. Но он готовился, но все то, что он сделал, он выступил, но на должном уровне не смог этого сделать. 잘 못한 거죠. Ну и, конечно же, он сделал это не очень хорошо. 나중에 부인하고 통화가 됐습니다. Но потом жена позвонила, 난리가 난 거예요. и знаете, он по телефону просто стал шуметь. 그런데 이분이 워낙 이 성격이 굉장히 뭐라 그럴까 아주 예민한 사람이에요. Ну вот этот человек очень вспыльчивый человек. 그러니까 지금까지 10년을 같이 결혼을 살았는데 И вот в течение 10 лет они живут вместе. 이런 일은 큰일 나는 일인 것입니다. Ну и вот она прекрасно понимает о том, что вот это вот дело, оно такое, знаете, ну как бы называется, такое, по этому делу действительно в семье могло случиться очень большой скандал. 자, 오늘 저녁에 큰일 났다. И поэтому жена, вот, поговорив с ним, поняла, что сегодня вечером будет для нее будет большая беда. 그리고 앞으로 며칠 동안은 말도 안 하겠구나. И более того, она поняла, что в течение нескольких дней он не будет с ней разговаривать. 기도한 것입니다. И вот она стала молиться. 막 설거지하면서도 기도. Она моет посуду, начинает молиться. 나사렛 예수 이름으로 명령한다. Она говорит именем Господа Иисуса Христа Назарета, 우리 повелевает. 남편의 마음은 바뀌어지고 Господь Бог, ты измени сердце моего мужа. 남편이 올 때까지 기도하는 И 거예요. вот до прихода, до возвращения мужа с работы она продолжала молиться так. 밤만으로 하고 Она молилась на языке. 남편이 왔습니다. Муж пришел домой. 들어오면서 여보 오늘 잘 있었어? Ну вот он сразу открывает дверь, он говорит, послушай, как хорошо провела время. 그런 일은 여태까지 있지를 Она 않았어. говорит, за 10 лет это было впервые. 이분이 너무너무 놀라가지고 가는 것이. Она была настолько удивлена этому его состоянию, и поэтому она стала свидетельствовать об этом. 설교 시간에 그런 얘기를 들었기 때문에 한 건데 Но во время проповеди она услышала такое, поэтому она засвидетельствовала об этом. 정말로 변화되는 거예요. Но она говорит, да, действительно, оказывается, вот власть имени Господа Иисуса Христа можно изменить человека. 여러분들하고 이렇게 좀 마음이 안 좋고 잘못된 관계 속에 있는 사람이 있습니까? Но скажите, пожалуйста, может быть, в вашем окружении есть и люди, с которыми у вас плохие отношения? 예수의 이름으로 기도하세요. Во имя Иисуса Христа молитесь. 네. 문제가 있으면 기도하라고. Если возникает проблема, молитесь. 예수의 이름에 권세가 있기 때문에. Почему? Потому что имя Господа Иисуса Христа имеет власть. 나는 사역하니까 필요한 게 많죠. Ну, конечно, в моем служении я нуждаюсь во многом. 물론
몇 년 전까지 도와주는 데도 있었지만은 Ну, 그러나 그 конечно. 도와준다고 해도 그거 다 되는 게 아닙니다. Вы знаете, несколько лет тому назад, конечно же, были люди, которые помогали мне финансово, но вот этих вот финансов было недостаточно для того, чтобы содержать. 나한테 필요한 것은 있지만은 이 필요한 것을 이렇게 충족시켜 줄 수 있는 데는 없어요. Ну, конечно же, я нуждался во многом, но не было такого места, не было ни одного такого человека, который мог восполнить эти нужды. 어린 아이들 같으면 부모님을 믿지만 Ну, конечно, если ты маленький ребенок, он всегда уповает на своих родителей. 나는 믿을 게 없는 거예요. Ну, а у меня нет таких людей, на которых я мог бы уповать. 내가 믿을 것은 하나님의 약속밖에 Вы 없습니다. знаете, все, что я могу делать, я могу верить только в обещание Божье. 하나님이 이것을 약속하셨다. 그것만 Я просто ухватился за то обещание, которое Господь Бог дал мне твердо. 그 가운데서도 예수의 이름의 권세. Ну и среди всех этих обещаний это власть не Господа Иисуса Христа. 건물을 구할 때도 그 이름으로 구했고. Когда мы искали здание, мы искали во имя Господа Иисуса Христа. 한 번은 교육국에서 우리 김나지가 감사 나갔어요. Однажды из комитета образования пришла проверка. 다 잘했는데 거기서 지적했어요. Ну, вот вроде проверка прошла хорошо, но они все равно написали замечание. 물리 실험실, 화학 실험실은 생물 실험실이 없단 말이에요. Ну, вот они говорят о том, что все вроде хорошо в этой гимназии, но нет химической лаборатории, нет физической лаборатории. 그거는 돈이 드는 것입니다. И кабинет биологии. Но на все это, для того, чтобы устроить все это, нужны были деньги. 한 달 후에 다시 나올 테니까 그때까지 없으면 라이센스 취소야. Ну вот они вот дали записали предупреждение. Через месяц мы вернемся, мы проверим вас. И если за этот месяц вы не оборудуете вот эти вот лаборатории, то значит мы просто лицензию заберем. 지적해 주셔서 감사합니다. Ну мы на это просто сказали спасибо большое за то, что вы сделали такое замечание. 그럼 기도하는 거죠. И стали молиться. 나사렛 예수 이름으로 명령하노니 Именем Иисуса Христа Назарея я повелеваю. 이것을 위해서 예비된 스폰서는 나타날지 Да 않아. появится как можно быстрее спонсор ради этого. 그런데 누가 찾아왔어요. Ну вот в процессе вот этой молитвы кто-то пришел к нам. 라지젤이. Это родители наших гимназистов. 그것도 오래전에 졸업한 학생의 라지젤. Более того, вот это родители уже выпускника нашей гимназии, то есть который давно закончил гимназию. 와서 한번 학교 돌아보고 갈 때 도네이션을 했습니다. Ну он приехал сюда, посетил нашу гимназию, он обошел всю гимназию и, покидая это место, он дал пожертвования. 그것으로 다 만들었어요. И вот именно на эти деньги мы смогли оборудовать и эти лаборатории. 야, 어떡하지? 돈은 없고 이거 언제 만들지? Ну вот сначала, конечно, начинаешь думать о том, что интересно, у нас денег нет, финансов не хватает на это, а когда мы можем все это сделать? 걱정은 안 되지. 예수의 이름이 있으니까. Мы не заботимся об этом. Почему? Потому что мы имеем имя Господа Иисуса Христа. 한 번은 3월 달인데 Однажды наступил март месяц, 이제 겨울이 지나고 봄이 곧 옵니다. ну вот наступила весна. 금년 봄에는 우리 김나자 저 뜰을 전부 다 옛날에는 이 담이 있으면 한 10m 정도가 잡풀들을 하고 막 땅이 이랬어요. Но раньше, вот когда мы переехали сюда, вот если вы помните, то вот территория нашей земли, она была заросшая бурьяном. 금년에는 저기를 다 평평하게 하고 드라바 나게 하고 그다음 나무들도 이쁜 나무들도 심어야 돼요. И поэтому, глядя на эту территорию, мы подумали о том, что в этом году мы должны привести порядок всю эту территорию, мы должны выровнять, мы должны сделать все возможное, убрать все, что там, этот бурьян, и засеять газоном. 물론 그것도 돈이야. Но на это тоже нужны финансы. 네. 없잖아. Но денег-то у нас этих нет. 오직 하나님의 약속이 있어. Но мы имеем только обещание Божье. 나사렛 예수의 이름으로. Именем Иисуса Христа Назарея. 그랬더니 3월 달에 어떤 분이 찾아왔어요. И тогда в марте пришел человек один. 여기 뭐 비즈니스 한다고 뭐 비즈니스를 찾아보려고 온 사람이야. Это тот человек, который приехал сюда, вот в Санкт-Петербург, для того, чтобы начать свой бизнес здесь. 가면서 못 찾았다 그러면서 도네이션을 했네. И он, знаете, этот человек, он приехал сюда, он говорит о том, что я не нашел нужного для себя рода деятельности, поэтому он говорит, вот деньги, которые я привез, отдаю вам. 그걸로 아프릴에 다 했어요. И на эти деньги мы в апреле действительно все обустроили. 제임야가 까마스 트럭으로 삐지자 트럭이 왔어요. Ну и вот поэтому мы завезли 50 КАМАЗов земли и поселили всю территорию. 여러분들 나사렛 예수의 이름이야. Дорогие мои, во всем сила имени Господа Иисуса Христа. 그것만 가지고도 우리 많이 할 수 있어요. Да, действительно, имея только одно имя Господа Иисуса Христа, мы можем сделать многое в своей жизни. 십자가의 도가 잊지 않는 자들에게는
어리석인 것이고 Мы все знаем о том, что учение о кресте для неверующих это юродство есть, а для нас, для верующих, это 하나님의 спасательная сила Божья. 하늘나라는 말이 아니고 능력인 Почему? 것입니다. Потому что Царство Божие не в слове, а в силе Его. 여호와의 선하심을 맛보아 할지어다. Господь Бог, Он говорит, вы вкусите благо нашего Господа. 여러분들 권세는 하나님이 주신 거예요. Посмотрите, ведь властью Господь Бог наделил нас. 그러므로 내가 내 권세다 해봐야 И 소용없습니다. поэтому, как бы я ни кричал, что это моя власть, она принадлежит мне, это бесполезно. 하나님이 친히 증명해 주시고 Нет, Господь Бог, Он должен сам лично засвидетельствовать, что Он наделил меня этой своей властью. 그런데 Но 하나님이 증명을 안 해주십니다. Господь Бог, Он не засвидетельствует об этом. 예수의 이름을 사용하는데도 안 Несмотря на то, что я использую имя Господа Иисуса Христа, я не вижу этого. 왜 그럴까? Почему? 하나님 약속하셨는데 왜 안 되냐? Ну почему? Почему не происходит ничего, несмотря на то, что Господь Бог обещал? 내 믿음에 문제가 있는 거예요. Проблема только в моей вере. 뭐겠어요? А что это значит? 제대로 안 믿어져서 그래요. Почему? Потому что по-настоящему-то я не верую. 목사님 그렇게 힘드니까 나도 해보자. Ну вот иногда, слушая свидетельство пастора, думаю, пастор делает это, я тоже попробую сделать это. 왜 목사님의 얘기를 듣고 해볼 생각이 Ну 들어요? тогда скажите, почему, слушая пастора, у вас появляется желание сделать это? 하나님이 말씀하셨기 때문에 믿습니다고 해야지. Обязательно нужно просто стоять на том, что Господь Бог, Он проговорил мне это Слово Божие, поэтому я просто должен на это сказать веру и делать. 말씀을 가지고 있으면서도 안 믿어져. Я, имея Слово Божие, почему-то не верую. 여러분들 전능하신 하나님이라고 고백을 해놓고도 Почему мы исповедуем, что Бог мой, в которого я верую, всемогущий? 그분의 하신 일, 그분의 말씀이 안 믿어져. Но почему-то я не могу поверить в дела Его, Его Слова. 그렇다면 여러분들이요, 나는 정말 이상한 사람이다 이렇게 생각해요. Если действительно такое происходит со мной, то я должен заглянуть в свое сердце и подумать, я очень странный человек. 야, 어떻게 하나님을 전능하신 하나님을 내가 그 능력을 안 믿지? Ну как же я не могу поверить в силу всемогущего Бога? 그분의 말씀을 어떻게 내가 의심하지? Ну почему я сомневаюсь в Слове Божьем? 내가 하나님보다 더 똑똑해? Неужели я умнее моего Бога? 그리고 내가 분명히 믿는다 그랬잖아. И более того, я говорю устами своими твердо, что я верую в Него. 그러고 안 믿는 거 뭐냐 말이야. Ну, с другой стороны, я говорю так, с другой стороны, я почему-то не верую. Что же со мной происходит? 진짜 나는 이상한 사람. Да, действительно, я странный человек. 그렇게 생각해야 돼. Я должен обязательно думать так о себе. 마지막으로 И в заключение. 그 안에 만나 항아리가 들어있습니다. И третья вещь, это был сосуд с манной. 자, 오늘 조금 시간 가죠? Несмотря на то, что немножко мы, наверное, задержимся, 그래도 우리 이 어려운 상황을 오늘로서 끝내려면 설교를 좀 들어야 но 되겠어요. если мы действительно хотим, если у нас есть желание, чтобы вот эта вот трудная ситуация сегодня закончилась, закончилась, мы должны до конца прослушать эту проповедь. 만나가 무엇이냐? Что такое манна? 먹을 것이 없는 광야에서 이스라엘 백성들이 먹었던 음식인데 И манна – это еда, которым питался израильский народ, который оказался в пустыне, там, где нет никакой пищи. 이 음식은 전에도 없었고 후에도 없는 음식이에요. Но знаете, вот этой вот пищи, то есть этой манны не было до этого и не было после того, когда они оказались в кананской земле. 그렇다면 만나가 의미하는 것이 무엇입니까? Тогда что означает вот эта вот манна? 하나님은 자기가 택한 백성들을 위해서라면 없는 것을 만들어서라도 그 백성들을 책임지시는 하나님이시다. 이런 의미예요. Вы знаете, вот манна – это не что иное, это свидетельство того, что наш Господь Бог ради своего избранного, любящего народа, Он сделает абсолютно все. Это Бог, который несуществующее сделает существующим. 하나님은 책임진다면 Вы 책임지는 거예요. знаете, если Господь Бог, Он говорит, что я несу ответственность за тебя, Он будет нести эту 그 ответственность. 만나가 들어있는 법궤를 내가 가지고 있는 거예요. И поэтому, посмотрите, вот эта вот манна, вот этот вот ковчег заветов, в котором находится эта манна, пребывает во мне. 그 하나님께서 우리한테 말씀하셨다. И поэтому Господь Бог говорит нам, 나는 너에게 필요한 모든 것을 예비하였노라. Господь Бог, Он говорит, я приготовил для тебя абсолютно все, в чем ты нуждаешься. 그 예고가 일이라고 И 말씀하시잖아. Господь Бог, Он говорит, я же говорю тебе, что я для тебя и говорили. 다 예비하였노라. 그러나 너희가 기도를 해서 그것을 찾아내는 것이고. Но ты должен обязательно получить это через молитву. 아멘. Аминь. 광야에서는 하나님이
구약에서는 일방적으로 한다고 그랬죠? Да, мне говорил о том, что во времена Ветхого Завета Господь Бог, Он сам односторонне всегда являл свои действия. 신약에서는 방법 다 알려주시고 내가 먼저 하라는 거예요. А посмотрите, вот во времена этого новозаветного времени, в наше время благодатное, Господь Бог, Он открыл нам это абсолютно все. Он говорит, а теперь ты делай сначала. 그래서 너희가 오죽하면 알려주십니다. И посмотрите, он настолько вот, Он любит нас, что Он открывает нам абсолютно все, указывает. 너희가 이렇게 기도하라. Господь Бог, Он говорит, молитесь же так. хлеб наш насущный Хлеб наш насущный, дай нам на сей день. 아니 우리가 기도 안 하면 хлеб을 못 Ну 먹습니까? скажите, пожалуйста, если я не буду молиться так, что у меня не будет хлеба насущного, я не буду есть его? 그러니까 여기 хлеб은 그냥 хлеб이 아닌 거예요. И поэтому вот именно в этой молитве насущный хлеб – это не простой хлеб. 원래 하나님은 에덴 동산을 창설하시고 거기 사람을 놓으셨죠. Мы все прекрасно знаем о том, что Господь Бог, Он насадил Едемский сад и там поместил человека. 거기 모든 것이 있었어요. И в этом Едемском саду было абсолютно все. 뭘 더 달라고 말할 것이 없었어요. Вы знаете, он настолько был совершенным, идеальным, что не нужно было ничего другого просить. 그랬는데 그 축복을 하나님께서 거두시죠. Но посмотрите, но Господь Бог, Он забирает это благословение от человека. 근데 이제는 우리를 자녀 삼으셨습니다. Но теперь настало время, когда Господь Бог сделал нас своими чадами. 그래서 예전에 그런 축복들을 다시 자녀들에게 주시기를 원하시는 И 거예요. после того, когда Он сделал нас чадами Божьими, когда Он дал нам власть быть чадом Божьим, Он хочет вернуть нам абсолютно все то благословение, которое когда-то мы утеряли. 달라진 것이 있다면은 예전에 그냥 누리기만 하면 됐는데 지금은 우리가 노력을 해야 됩니다. Но посмотрите, в чем разница. Раньше люди, которые жили там в Едемском саду, они без всякого труда это брали, пользовались этим. А сейчас, в наше время, мы должны обязательно постараться своим трудом обрести все это. 가만히 있으면서 뭐 이거 주세요. 하나님 그렇게 안 해요. Это говорит о том, что мы не можем сейчас в наше время, ничего не делая, просить Господа Бога, дай мне это. Он не делает этого. 최선을 다 하란 말이야. Господь Бог, Он говорит, ты должен верно и преданно делать все, что от тебя требуется. 그 위에 내가 함께 하겠다. И тогда я буду с тобой. 그래서 우리가 일용할 양식을 이제 필요로 하니까 И поэтому, так как мы нуждаемся каждый день в хлебе насущном, 우리한테 직장이 필요합니다. 라보. посмотрите, нам нужна работа. 좋은 라보대를 하려니까 좋은 교육도 받아야 돼요. Для того, чтобы мы могли поступить на хорошую работу, мы, конечно, должны получить хорошее образование. 그리고 내일을 위해서 우리가 오늘 편하게 쉴 수 있는 집도 필요한 것이고 Более того, нам нужен дом, в котором я мог хорошо отдохнуть ради завтрашнего дня. 그 밖에도 많은 것들이 있어요. И, конечно, помимо этого, есть много другое. 그러므로 일용할 양식이라고 하는 것은 И 무엇이냐면요. поэтому, что подразумевается под хлебом насущным? 우리가 이 땅을 살아가는데 필요한 모든 것을 말하는 И 거예요. поэтому под хлебом насущным подразумевается абсолютно все, в чем я нуждаюсь в этой жизни. 아멘. 그러면은 Если так- 하나님께서는 기도를 통해서 이런 것들을 다 채워주시기를 원하시죠. Поэтому наш Господь Бог, Он хочет, чтобы мы в молении просили у Господа Бога для того, чтобы Он мог восполнить все наши нужды. 요한복음 16장 14절. И если мы посмотрим, Евангелие от Иоанна, глава 16, стих 24, там написано: «Да ныне вы ничего не просили во имя Мое, просите и получите, чтобы радость ваша была совершенна». Аминь. 필립보 4장 6절. И послание Филиппийцам, глава 4, стих 6. «Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прошении, благодарением открывайте свои желания пред Богом». 필립보 4장 19절. И дальше Филиппийцам 4:19. «Мой Бог да восполнит всякую нужду вашу по богатству своему в славе Христом Иисусом». Аминь. 아멘. 채워주시기를 원하십니다. Господь Бог, Он Бог, который действительно хочет восполнить все наши нужды. 아무것도 염려하지 말고 구하라. Господь Бог, Он говорит, ты ни о чем не заботься, ты просто проси меня. 살기 위해서 먹느냐, 먹기 위해서 사느냐 이런 말이 있죠. Вы знаете, есть такая поговорка: ты живешь ради того, чтобы есть, или ты ешь для того, чтобы жить? 먹기 위해서 사는 사람이 어떤 사람이냐? Но какой человек, который живет только для того, чтобы есть? 내가 이 땅에 왜 사는지 몰라. Этот человек, он не знает, для чего он живет в этом мире. 내가 어디서 와서 Он не 어디로 знает. 가는지도 모르고 Он не знает, откуда он пришел в этот мир, куда он направляется. 이 땅을 살면서 내가 이루어야 될 것이 무엇인지도 И при 모르고 этом он не знает, что он должен делать, живя в этом мире. 이런 사람들은 그냥 먹기 위해서 사는 거예요. Вот такой человек, он живет только для того, чтобы есть. 그러나 살기 위해서 먹는 사람은 무엇입니까? Ну вот, а что собой представляет тот человек, который ест для того, чтобы жить? 이 사람은 믿는 사람을 말하는 거예요. Это верующий человек.
믿는 사람이 뭐냐면 너희는 그리스도 예수 안에서 선한 일을 위해서 지어받았단 말이지. Почему? Потому что сам Господь Бог, Он, глядя на нас, Он провозгласил, что вы созданы во Христе Иисусе на добрые дела. 그렇기 때문에 우리가 살기 위해서 먹기도 하지만은 Да, конечно же, для того, чтобы жить в этом мире, мы должны есть. 선한 일을 이루기 위해서 필요한 게 또 있는 거예요. Но более того, для того, чтобы мы, живя в этом мире, творили добрые дела, нам что-то еще нужно. 일하기 위해서 먹는 것입니다. Это говорит о том, что я ем для того, чтобы я мог работать. 네, 살기 위해서 먹는 거예요. 살기 Это говорит о том, что я ем для того, чтобы жить. 우리에게는 먹을 것뿐만 아니라 선한 일을 하기 위해서 필요한 게 또 И 있습니다. более того, посмотрите, мы нуждаемся не только в пище, но мы нуждаемся в том, чтобы творить добрые дела, живя в этом мире. 하나님은 그거를 채워주시길 원한다. И Господь Бог, Он хочет восполнить именно эти нужды для того, чтобы мы творили Его добрые дела. 우리가 먹는 хлеб을 주시려고 그러는 게 아니에요. Ведь Господь Бог, Он не хочет дать нам именно тот простой хлеб, который мы едим каждый день. 하나님 우리한테 그래서 복 주고 복 주려고 그렇게 말씀하시죠. И только по этой причине Господь Бог, Он говорит, что я благословляю, хочу благословлять тебя. 여러분들 복 받아야 됩니다. Дорогие, мы должны быть все благословенны. 자, 복을 받아야 되는데 하나님께서 이것도 말씀하세요. Ведь Господь Бог, Он говорит, вы должны быть благословенны. И Господь Бог, Он говорит мне и по этому вопросу. 어떻게 하면 복을 받을 수 있는가? Как я могу получить благословение от 두 Бога? 가지만 얘기하고 끝납니다. Мы завершим, указав на две вещи. 심어야 돼요. Мы должны посеять. 왜? Почему? 하나님의 법칙은요, 심는 대로 거두는 거예요. Почему по закону Божьему, что посеет человек, то и пожнет? 그러니까 심어야 되는데 무엇을 Мы 심느냐? должны посеять. Что мы должны сеять? 첫째로 Первое. 믿음을 심습니다. Мы должны посеять веру в Бога. 믿음을 심으면 축복받는다 이 말이죠. И если я буду сеять веру в Бога, то я получу благословение. 그 어떤 분이 이렇게 얘기합니다. Ну, есть человек, который говорит так. 뭐 꼭 그런 건 아니겠지만 우리 가운데서 그런데 제일 믿음 좋은 분이 목사님 아니겠어요? Ну, вот они, есть люди говорят, да, конечно, не обязательно так, но, наверное, среди нас, наверное, самая хорошая твердая вера у пастора. 그럼 목사님 벌써부터 축복받아서 지금 좀 엄청난 부자가 돼야 되는 И 거 тогда, по 아닙니까? вашему слову, получается, по слову Божьему, получается так, что вы действительно должны быть настолько благословенны, что вы действительно сейчас уже должны быть богатым человеком. 목사님 믿어서 바가티가 됐다면 우리 믿겠습니다. Если бы вы поверили, ваши стали богатым человеком, то мы тоже поверили в Бога. 여러분들 뭐 목사가 믿음이 제일 좋을 수 있어요. Да, конечно, у пастора может быть самая хорошая вера. 그렇지만 뭐. 선한 일도 각자가 할 일이 있는 거예요. Но вот посмотрите, у каждого есть свое доброе дело. 목사는 물질을 많이 이렇게 많은 물질을 가지고 목사하는 게 아닙니다. Но мы все прекрасно знаем о том, что добрый пастор, хороший пастор – это не тот, который тратит много денег. 목사는 영적인 충만과 하나님의 말씀을 전하는 자라. Почему пастор – это тот человек, который несет духовность людям, он несет Слово Божье. 물질은 여러분들이 받는 거예요. А вот все остальные простые верующие должны получить финансовое благословение. 아멘. 여러분들이 물질 받으라고. Вы должны обязательно получить финансовое благословение. 네. 자, 여러분들 어쨌든 간에 우리는요. 사는 목적을 이루기 위해서 하나님이 그걸 채워주기를 원합니다. Другими словами, мы именно те люди, которые призваны действительно творить добрые дела, и Господь Бог, и мы должны обязательно открывать для себя смысл жизни. Для этого Господь Бог хочет восполнить все наши нужды. 그래서 물질이 많이 필요해요. Конечно же, нам нужно много денег. 많이 필요합니다. Нам нужны колоссальные суммы денег. 그러니까 여러분들이 하나님께서는 우리에게 그렇게 주시기를 원한다는 사실을 믿고 받기를 열망해라 말이에요. И поэтому мы должны твердо верить в то, что Господь Бог, Он настолько желает дать нам все это, мы должны иметь страстное желание получить это от Бога. 하나님한테 어떻게 돈을 달라고 그러냐? Ну как я могу, такой как я, попросить Господа Бога, чтобы Он дал мне деньги? 믿음이 아니야. Если вы думаете так, то значит это не вера. 마지막으로 두 번째, И заключение, во-вторых, 물질을 심어야 됩니다. мы должны обязательно сеять финансы. 참 이 소리 듣기 참 부담스럽죠. Вы знаете, конечно же, вот эти слова, они очень сильно отягощают наши сердца. 물질을 심어야 하나님이 주셔? Почему? Потому что неужели я должен обязательно посеять свои деньги, финансы Бога, чтобы Он мог дать мне деньги? 여러분들, 물질을 누구한테? 하나님의 일을 위해서 심는 거죠. Ну посмотрите, ведь мы же сеем эти финансы только ради дела Божьего. 구체적으로는 도네이션 교회에다가 Ну 헌금하는 거죠. конкретно это наше пожертвование, которое мы приносим в церковь, в храм Божий. 그런데 하나님의 여러분들의 그 도네이션이 필요한 것입니까? Ну скажите, пожалуйста, честно, разве Богу нужны эти пожертвования наши? 아니 우리한테 물질을 축복한다는 분이 무슨 뭐 요만한 돈을 우리한테 받으려고. Но ведь посмотрите, ведь Господь Бог, Он настолько хочет благословить нас финансово, и что вот такой Господь Бог, Он будет требовать от нас такую мелочь?
그래도 우리가 헌금 안 내면 목사님 월급하며 교회 운영비용 이런 거 어디서 나옵니까? Ну, конечно же, если при этом, если мы не будем приносить никакие приношения в церковь, то откуда могут быть зарплаты идти пасторам? И как мы можем тогда вообще вести хозяйство в церкви? 하나님은요, 여러분들의 물질 생활을 축복하기 위해서 그 길을 열어놓는 거예요, 우리한테. Знаете, наш Господь Бог – это такой Господь Бог, только для того, чтобы финансово благословить нас, Он открывает перед нами эту дверь, дорогу. 헌금이 없다고 하나님의 교회가 무너지지 않잖아요. Знаете, из-за того, что нет пожертвований, это не значит о том, что церковь закроется. 그럼에도 불구하고 여러분들의 헌금이 실질적으로 없으면 안 되죠. Но при этом, с другой стороны, конечно же, без пожертвований наших тоже мы не можем пойти. 시스템을 그렇게 만들어 놓은 거예요. Потому что Господь Бог, Он сам создал такую систему. 그래서 여러분들이 그렇게 하려는 거예요. И поэтому Господь Бог, Он просто призывает, чтобы мы обязательно делали это. 주님의 나라와 의를 생각하라는 거죠. Это значит, вот делая вот это, вы всегда должны прежде думать о Царстве Божьем и правде Его. 하나님께서 우리한테 원하시는 것은 물질이 아닙니다. Знаете, Господь Бог желает от нас не деньги наши, не финансы. 우리의 마음이야. Знаете, Господь Бог, Он хочет видеть наше сердце. 그런데 그 마음이 어디 있을까? Ну скажите, пожалуйста, где наше сердце? 너의 보물이 있는 곳에 네 마음도 И сам Господь 있느니라. Бог, Он говорит о том, что там, где сокровище ваше, там и сердце ваше. 그걸 가지고 오라는 거야. И поэтому Господь Бог, Он говорит, вот твое сердце, ты принеси мне, покажи мне. 너한테 귀한 거잖아. Ведь это же ценно для тебя. 귀한 것을 하나님께 갖다 드리면 어떻게 된다고? Но если ты все самое ценное, ты сокровища свои, ты принесешь Богу, то что будет с тобой? 드린 것에 100배를 이 땅에서 누리게 И 하고. Господь Бог, Он говорит, если ты принесешь что-то мне, то во 100 крат более ты будешь иметь, живя вроде все. 귀하지만 하나님한테 드릴 점에 그 Да. 마음을 받으신다. Знаете, да, как бы это ни было дорого и ценно мне, но когда ты это приносишь Богу, то Господь Бог, Он принимает это сердце мое. 100배로? Это 100배란 말이 뭐 꼭 이거 100배가 아니에요. Ну, знаете, вот нельзя сказать о том, что это во 100 крат. 예전에 우리 교회에 그런 분이 있었잖아요. 우리 교회는 아니지만 우리 교회 자주 왔죠. Но мы все прекрасно слышали и знаем такого человека, который часто приходил в нашу церковь, приезжал в нашу церковь. 두 분이 결혼을 했는데 두 사람 다 바가띠 집안 출신이야. Но вот когда они встретились молодыми, то они действительно были из богатых семей оба. 근데 두 가정 다 아무도 교회 다니는 사람이 없어요. Но вот в этих двух семьях ни один человек в то время не ходил в церковь. 너네들이 교회를 떠나지 않으면 우리가 너희를 물질적으로 도와주지 И 않겠다. тогда с обеих сторон вот эти вот родители, они сказали, если вы не перестанете ходить в церковь, то мы не будем помогать вам материально. 그 사람들이 결혼을 했는데 Они 못 산 거예요. поженились, и, конечно же, без всякой материальной помощи они действительно жили очень бедно. 그러면서 한 15년 Были почти нищими, они так прожили 15 лет вместе. 그랬는데 한 번은 남편이 선물을 했습니다. Но однажды муж дал ей подарок. 15년 만에 처음 주는 선물이야. Но это был первый подарок, который он преподнес своей жене через 15 лет совместной жизни. $5,000. Это $5000. 그걸 선물 받았어요. Жена получила от мужа вот такой вот подарок. 못 살다가 그런 걸 받은 거죠. Ну, представьте, 15 лет она жила в таких вот условиях, да, бедных, в такой бедноте, и получила наконец такой подарок. 이돈 가지고 우리 애들도 뭐 좀 사주고 말이지. И когда она увидела эти деньги, то, конечно, уже в первую очередь появилась такая мысль, вот на эти деньги я куплю что-то детям своим. 할 게 많은 거예요. И, конечно же, спланировала сделать многое. 플랜을 세웠어요. Она спланировала это сделать. 근데 갑자기 생각이 났어요. Но вдруг появилась мысль. 첫 열매는 하나님께 드리는 Но 겁니다. посмотрите, ведь первый плод мы должны приносить всегда Богу. 남편으로부터 받은 첫 선물인데 Это подарок, это первый подарок, который она получила от мужа. 하나님한테 드려야지. Я должна отдать это Богу. 그래서 아쉬운 마음으로 하나님께 헌금했어요. Ну, конечно, с другой стороны, на сердце было вот такое сожаление, но, несмотря на это, она, преодолев себя, она отдала Богу. 근데 이분이 전도를 많이 하는데 Она очень много проповедовала. 어떤 할머니를 전도하고 있어요. Она стала проповедовать одной старушке. 그 할머니가 얼마 후에 돌아가셨어요. Буквально через несколько дней после того, когда она приняла Иисуса, она умерла. 돌아가셨는데 그 할머니 변호사가 찾아왔습니다. Но как только она умерла, после похорон, вот адвокат, юрист этого дома пришел к ней. 할머니가 재산을 남겼는데 당신한테 주겠답니다.
И он говорит, это, что вот эта вот бабушка, умирая, оставила завещание, говорит, и она, говорит, завещала все это вам. 그래서 봤더니 300억 나와요? 300억 원. Ну, получается то, что это вот 300 тысяч? Или 300? 3 миллиона, да? Нет. 30 миллионов. Окей. 30 миллионов долларов получается. Да, 300 억. 300 밀리언이 아니지. 300 밀리언이면 3억이야. А это сам... 그거의 100배. А, это получается тогда 300 миллионов. 어쨌든 100DC의 6,000배. Ну, посмотрите, 5000 долларов умножьте на 6000. Сколько получается? Ну, в общем, такую сумму она получила от этой бабушки. 이 바우씨가 며칠 정도인데 그걸 준 거예요. Ну, вот буквально, ну, скажем, буквально несколько дней она провела с этой бабушкой, она проповедовала ей, и она оставила ей такое завещание. 그래서 근데 그 할머니 자녀들이 있거든요. Ну, у этой бабушки были дети свои. 그래서 그 자녀들을 불렀답니다. И поэтому она, получив такое завещание в свой адрес, да, на свое имя, она позвала к себе этих детей. 이거 당신 어머님이 나한테 준 건데. И вот она показывает вот это завещание, вот эти деньги, она говорит о том, что это вот ваша бабушка, ваша мама дала мне. 그때 자녀들이 그러더래. 어머니가 당신한테 준 거예요. Наверное, это принадлежит вам. Она сказала, говорит, нет, моя мама, говорит, завещала это вам. 여러분들 6,000배? Ну, представьте себе, это вот в 6000 раз больше, чем 5000 долларов. 믿음으로 하나님한테 그 희한한 드렸잖아. Это получается не во 100 крат. Посмотрите, вот когда ты с верой действительно что-то сеешь в Бога, то Господь Бог настолько сильно благословляет тебя. 여러분들 아는 것처럼 내가 자동차 살려고 하다가 하나님한테 드렸어요. Ну, помните, вы все прекрасно знаете, то, что я хотела на накопленные деньги купить себе автомобиль, а потом отдал это Богу. 그때 하나님께서 또 사랑하는 사람을 통해서 이렇게 사랑받게 해주시고. И тогда Господь Бог он действительно явил свою любовь через человека, который любит меня. 그 차가 지금도 잘 날립니다. Но вот эта вот машина, она до сих пор очень хорошо бегает. 근데 그 사람이 뭐라고 하냐면 목사님 이제 바꿔야 됩니다. Ну, вот этот человек опять вот обратился ко мне и говорит, нет, настало время, говорит, поменять вам машину свою. 야, 이거 빠까 노비야. 그런데 Вот, 너 я говорю, нет, эта машина еще новая. Он говорит, нет. 그래서 또 샀나? И он поменял мне. 앞으로 또 10년 잘 타겠죠? Ну, наверное, впредь 10 лет буду хорошо ездить на этой машине. 하나님께서 죽을 때까지 아마 내 차 사주실 것 같아. Но мне кажется, этот человек, наверное, до конца моей жизни будет покупать мне новую машину. 물질을 심으세요. И посмотрите, и поэтому я призываю, вы сеете финансы Бога. 아까워하는 그걸 심으란 말이야. Обязательно, то, что вам трудно оторвать со своего сердца, это посейте в Бога. 아, 나는 심고 싶은데 요거밖에 없습니다. Я бы очень хотела посеять в Бога что-то, но у меня вот ровно столько. 정말로 도우심이 필요한 사람 아닙니까? Ну, наверное, этот человек действительно нуждается в помощи Бога. 그러니까 요거 남았으면 그거 먹고 죽느니 그걸 심어. И поэтому вы просто поймите это, вы сделайте выбор. Ну что толку? Вы сейчас сделаете что-то из этого вот кусочка, съедите и умрете. Лучше посейте это в Бога. 사렙다 과부처럼. И поступайте, как вдова из Сарепты. 나한테 뭐가 많아서 드리는 게 아닙니다. Я сею в Бога не за то, что у меня есть много чего. 귀한 걸 드리는 거야. Просто самое дорогое, ценное твоему сердцу ты отдаешь Богу. 그래야 정말로 물질 축복받습니다. И только тогда ты действительно будешь финансово благословен. 우리 주변에 그런 사람 많이 있어요. В нашем окружении много таких людей. 공통점이 그거야. Но вот общее между ними вот это. 자, 여러분들 우리 자녀들이 타락하면요, 살다가 타락하면 부모님을 실망시키고 부모님을 절망에 빠지게 합니다. Дорогие мои, посмотрите, вот что происходит с нашими детьми. Если вдруг дети наши идут по неправильному пути, если они возвратятся, то это очень разочаровывает родителей, и родители действительно, они настолько вот как бы теряют. 우리가 구원받지 못하면 예수 그리스도의 십자가의 공로를 헛되게 만드는 거예요. И посмотрите, если мы действительно будем вести себя порочно при зачатии Господа Бога, то мы делаем тщетным заслугу нашему Господу Иисусу Христу на кресте. 우리가 항상 아파서 병 때문에 고생하면 예수 그리스도께서 채찍에 맞음으로 이루어 놓으신 공로를 헛되게 하는 거죠. Если мы постоянно, будучи верующими, будем страдать из-за своей немощи, из-за всяких болезней, то, конечно же, мы делаем тщетным побои нашему Господу Иисусу Христа, раны Его. 믿는 사람이 축복을 못 받으면 안 돼요. Ну и, конечно же, непозволительно, чтобы верующий в Бога человек не получил благословения. 왜냐하면 하나님께서 우리에게 물질 축복을 하시기 그렇게 원하셔가지고 이렇게 하라 얼마나 많이 Но 말씀하세요. посмотрите, наш Господь Бог настолько сильно хочет благословить нас, и поэтому через Слово Свое Божие Он обращает, говорит, поступайте так. Сколько много слов Он говорит нам об этом. 근데 물질 축복하신다고 한 그 말씀만 붙잡습니다. Но почему-то мы люди
устроен таким образом, мы всегда обращаем внимание только на одно материальное благословение. 이렇게 하라고 말씀하시면 안 해. Но почему-то мы не делаем того, что Господь Бог велит нам делать. 달라고만 하지 찾기는 행하지 Вы 않는 знаете, мы только просим Господа Бога что-то, а сами ничего не делаем. 그런 성도를 하나님이 불쌍히하지 않습니다. Но вы знаете, вот Господь Бог, Он не помилует такого верующего. 오히려 믿음 없다고 책망하신다. Наоборот, Господь Бог, Он обличит его из-за того, что он не верует в Бога. 여러분들 우리가 Обличит его за его неверие. 나는 가진 것이 없다. Да, дорогие мои, я ничего не имею. 나를 도와줄 사람도 У 없다. меня нет человека, который бы мне помог. 이러면서 낮으로 밤으로 수고하고 고민하는 사람들이 있어요. Есть и люди, которые действительно днем и ночью трудятся. 또 주님이 생사화복의 주장자라는 사실을 잘 알고 И 있으면서 более того, есть люди, которые прекрасно понимают о том, что наша жизнь и благословение всецело полностью зависит от Бога. 말씀을 가볍게 생각하고 하나님의 경고는 두려워하지 않는 그런 믿음을 가진 사람이 있어요. Но почему-то мы почему-то не обращаем внимания на основу нашего Господа Бога, на Его предупреждение, и мы не имеем страха пред Богом. 하늘의 것들을 받았음에도 불구하고 세상 것들을 그거보다 더 귀하게 생각하는 믿음을 가진 사람도 있어요. Есть и люди, называя себя верующим, почему-то дорожат больше земным, тленным, чем то, что Господь Бог Он дал ему. 십자가의 도를 알면서도 행하지 않는 믿음을 가진 사람들이 있어요. Есть и люди, которые имеют такую веру, зная прекрасное учение о Христе, но почему-то не делают того, что велит Господь Бог. 이런 사람들은 모두 다 회개해야 됩니다. Вот такие люди, они должны все абсолютно каяться пред Богом. 그래야만 지금의 모든 저 고통들이 사라지는 거예요. И только тогда мы будем избавлены от всех мук и страданий, которые сейчас терпим. 너희가 회개하면 이 모든 것을 내가 고쳐주리라 말씀. Ведь Господь Бог, Он говорит о том, что если мой народ смирится предо мной, если будет каяться, то я исцелю эту землю. 그러므로 지금 있는 이 모든 문제는 하나님이 주신 것이라 И только по этой причине я должен осознавать, что все эти проблемы, которые сейчас возникли в нашей жизни, в этом мире, это Бог допустил в нашу жизнь. 하나님이 주신 문제는 하나님만이 해결하시니 И проблема, которая исходит от Господа Бога, будет решена только самим Богом. 하나님과 온전한 관계가 아직 안 돼 있는 사람들은 회개해야 돼. И поэтому те люди, у которых еще нет настоящих, истинных, хороших отношений с Господом Богом, должны покаяться. 자, 말씀을 정리하죠. Давайте подытожим. 어쨌든 시간이 많이 갔으니까 1분만 합시다. В любом случае, давайте за минуту мы сейчас подытожим все то, что сказали, потому что уже прошло много времени. 우리가 말씀대로 하지 않으면 하나님은 우리한테 계획이 있고 축복의 약속이 있어도 행하지 못합니다. Вы знаете, если мы не будем исполнять Слово Божие, и несмотря на то, что у Господа Бога есть планы касательно меня, но и есть благословение, которое Господь Бог Он хочет дать мне, Он не сможет это сделать. 하나님 축복을 주실 수가 없고 Бог не может благословить нас, 우리는 하나님께서 맡기신 일을 할 수가 없어요. и мы не можем творить те дела, которые Господь Бог доверил нам. 그래서 그렇게 되지 않게 하기 위해서 하나님께서 우리가 잘못된 것을 알려주시는데 환난을 통해서 알려주시죠. И только для того, чтобы мы не пошли таким вот опасным греховным путем, Господь Небесный Отец, Он только для того, чтобы мы могли осознать, Он допускает нашу жизнь в скорбь. 그러므로 지금 이 시간은 하나님이 주신 시간인 거예요. И поэтому вот то время, которое мы сейчас переживаем с вами, это то время, которое допустил в нашу жизнь Бог. 이 시간을 괴로워하지만 말고 И поэтому в это время не хотелось бы, чтобы вы только испытывали какие-то муки, страдания. 하나님과 온전한 관계를 이루기 위해서 노력하세요. Наоборот, в это время мы должны постараться всеми своими силами стать ближе к Богу. 자, 광야에서 불뱀이 на타났죠. Мы все прекрасно знаем, что в пустыне появились ядовитые змеи, которые жалили израильский народ. 불뱀이 막 물고 있어요. И вот эти вот ядовитые змеи жалили людей. 이때 모세를 통해서 하나님께서 말씀하시기를 И 장대에 달린 저 놋뱀을 바라보라. И тогда Господь Бог, Он через Моисея, Он пригласил, каждый человек, которого ужалила змея, он должен взглянуть на медного змея, который прикреплен на шесте. 불뱀은 아직 있지만은 그것을 바라보는 사람은 즉시 났습니다. И посмотрите, несмотря на то, что вокруг тебя есть эти ядовитые змеи, которые жалят, но когда эта змея ужалила, ты тут же смотришь на этого медного змея, ты тут же исцеляешься. 지금 나를 보려고 여기에 왔을지도 몰라. Может быть, вот эта вот змея, она приблизилась ко мне для того, чтобы ужалить меня. 그러나 내가 보는 순간에 나는 불뱀의 저주에서 끝나버렸어요. Но вы знаете, в тот миг, когда
я взглянул на этого медного змея, я сразу освобожден от всякого проклятия. 좀 늦게 쳐다본 사람이 있을 것입니다. Наверное, есть и люди, которые позже посмотрели на этого медного змея. 그 사람은 늦게 낫죠. И тогда этот человек чуть позже исцелится. 그러나 고통을 당하고 있다고는 않는 거예요. Но этот человек, он будет терпеть какие-то муки страдания от этого яда, а потом он все равно исцелится. 안 본 사람은 죽습니다. Но есть человек, который ни в коем случае не будет смотреть на этого медного змея, конечно, он не спасется, он умрет. 문제를 알았으면 그리고 하나님께서 해법을 주셨으면 그대로 하면 되는 거예요. Знаете, если ты знаешь причину проблемы, и если ты знаешь меры преодоления этой проблемы, ты должен тут же исполнять все это. 온 세계가 아직도 환란 속에 있지만은 Несмотря на то, что сейчас весь мир, он погружен в этот хаос, 여러분들이 하나님 말씀하신 대로 회개하고 주님 앞에 но 돌아서면 если мы, верующие Господа Бога, действительно по Слову Божьему, мы будем обратимся к Господу Богу, мы будем каяться в молитве, 하나님 약속하셨잖아. ведь Господь Бог дает нам обещание. 불뱀의 저주에서 금방 속량받았던 것처럼 Подобно тому, как все люди, которые взглянули на медного змея, были избавлены от всякого проклятия, 여러분들이 온전해지는 순간에 하나님께서는 여러분들의 방패가 되어 줄 것이고 и в тот момент, когда мы взглянем на нашего Господа Бога, будем каяться, и когда мы станем совершенными, то Господь Небесный Отец, Он тут же 여러분들의 решит 마음가짐 совершенно. 모든 것들을 치료해 줄 것이고 Господь Бог, Он обязательно исцелит все нездоровое в нашей жизни. 힘들고 어려운 상황 속에서도 여러분들의 목자가 되어 주실 것입니다. Непременно в нашей трудной жизни Господь Бог, Он станет нашим пастырем. 아멘. Аминь. 네, 우리가 믿는 것은 하나님의 말씀이에요. Вы знаете, это не наши слова, это слова нашего Господа 그 Бога. 말씀을 전했고 Мы несли сегодня это Слово Божье. 여러분들은 아멘 하면 됩니다. Вам достаточно сказать на это аминь. 그리고 말씀대로 하세요. И поступайте обязательно по Слову Божьему. 여러분들 먼저 치료함 받기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы, прежде чем другие люди, получили исцеление. 그리고 여러분들을 바라보면서 많은 사람들이 여러분들을 본받게 하세요. И очень хотелось бы, чтобы многие люди, которые смотрят сейчас на вас, они подражали вам. 그렇게 되시기를 예수님의 이름으로 Именем 축원합니다. Господа Иисуса Христа я призываю вас, чтобы вы стали такими. 아멘. 기도합시다. Помолимся.